Всем доброго утра. Снега так много нападало за ночь. В общем, я запустился, прогреваюсь и буду выезжать. Снег всю ночь валил, метель мела. И сейчас метет даже. Поэтому надеюсь, что дорогу посыпают, дорога будет нормальная. Ну, в общем-то, мы выезжаем. Время 7 часов утра. Будем ехать потихоньку. Мне не спится, как всегда. Поэтому что лежать? Поедем. Счастливой нам дороги. Осталось 800 километров. Поэтому счастливой дороги. На улице снегопад идет. Машины сносит на обочину. Дорога желает лучшего, поэтому кто в пути, берегите себя, не спешите, самое главное, соблюдайте скоростные режимы, и все будет хорошо. Мы едем не спеша, 70 километров в час. На улице подрасцвело. И дорога подразбилась на плюс 1 или плюс 2 на улице уже, поэтому на трассе да и так уже немного на обочине снега. Поэтому скоро весна уже. Она решила прийти заранее, походу. В общем, вот как-то такая вот погодка. Время у нас 9 часов. Подъезжаем к городу Воронеж. Надо заправиться. Вот. Сейчас будет Газпром. Заправлюсь, заеду. И следующая будет остановка у нас на обед. Надо что-нибудь скушать вкусненького, горяченького. В хорошей столовой. Заправляюсь. Погодка, хоть машина чистая стала, капец. Вот этого снега. Хоть в чем-то преимущество этого снега. Машина чистая стала. Воронежскую область. Снега тут уже вообще нет. Уже сухо, ну не сухо, конечно, но снега вообще нет. Где-то кучки маленькие над дворами вот лежат, а так все уже без снега. Все поляны, все поля. Поэтому вот как-то вот так. Город Воронеж. Привет. Сейчас проезжаем город и будем обедать, останавливаться. Вот. Где-то здесь сейчас увижу кафешку, остановлюсь, буду обедать. Иду обедать. Всем приятного аппетита, кто обедает. И я пойду обедать. Пообедал. Будем выезжать. Осталось нам 560 километров. В общем, вот. Сходил в кафе. Тут кафе не особо. Не стал я там обедать. Пообедал у себя тут в квартире в своей. А ужинать там остановлюсь в проверенных кафешках, где очень вкусно, очень хорошо, и там уже поужинаю нормально. В общем, будем выезжать. Пятерочку сходил, водички купил. Тут у меня бардак небольшой, бутылок из-под незамерзайки накопилось, и надо их выкинуть. Поэтому ну ничего, это рабочие моменты. Все, буду выезжать.
чуть-чуть. Никого вроде сзади нету. И вперед. Никого нету справа. Счастливой нам дороги. Остановился, стекла помыл, мусор выбросил. На улице такой дуборез, просто пипец. Ветрище аж с ног сдувает. А так, в общем, плюс 3 на улице, что ли. Так-то тепло, но вот ветер прям с ног сдувает. Ну ничего, в кабине тепло, хорошо, комфортно. Поэтому нормально. На улицу часто не выходить не буду. Заправляемся. Подъезжаем уже к границе с Ростовской областью. Заехал на Татнефть заправиться и будем сейчас въезжать в Ростовскую область уже. Вот. Ветерок, как всегда. Въезжаем в Ростовскую область. Привет, привет, Ростовская область! Ура! Мы вернулись! 2 недели меня тут не было. Классно! Вот, наконец-то мы дома. 300 километров осталось нам до Ростова. В общем-то, отлично. Погодка, конечно, на улице кайф, солнышко светит, снега нету практически. Весна наступила у нас. Хотя на улице только завтра 1 февраля. Ну ничего, весне уже можно начинать радоваться. Скоро уже наступит, через месяц. Тем более в этом году 28 дней в феврале. Вот. Но погодка классная на улице, вообще обалденная. Тепло, солнце, красота. Привет, привет. Мама опять мне вкусности привезла. Тут пельмешки, тут похвала. Спасибо. Будем кушать. Все, я остановился на стоянку. Тут столько уже машин. Время у нас 8 часов вечера. Вот. Я сходил в душ. Искупался. Буду отдыхать. Вот. Поэтому всем пока-пока. Спокойной ночи. Ставим классы, подписочку и комментарии. Всех обнял.